Сидят на даче старенькие вохры и щурятся на солнце сквозь очки. Послушаешь про них, так прямо волки, а поглядишь, так ангелы почти. Их добрые глаза, как два болотца, застенчиво мерцают из глазниц. В них нет желания с кем-нибудь бороться, в них нет мечты кого-нибудь казнить. Они не мстят, не злятся, не стращают, не обещают взять нас в оборот. Они великодушно нам прощают все камни в их увядший огород. Да, был грешок. Такое было время. И Сталин виноват, чего уж там. Да, многих жаль. И жаль того еврея, который оказался Мандельштам. Послушать их, и сам начнешь стыдиться. За слов своих и мыслей прежний ссор. Нельзя во всех грехах винить статиста, коль был еще и главный режиссер. Но вдруг в глазу, сощуренным не строго, слезящимся прозрачной мелодой, сверкнет зрачок, опасный, как острога, осмысленный, жестокий, молодой, и в воздухе пахнет козлом и серой, и загустеет магмою озон, и радуга над речкой станет серой, как серый шлагбаум узон. Собьются в кучу женщины и дети, завоют псы, осыплются сады. На миг замрет вся жизнь на белом свете от острого предчувствия беды. По всей Руси от Лены и до Волги прокатятся подземные толчки. Сидят на даче старенькие вохры и щурятся на солнце сквозь очки.